Всем привет! Вы на канале Ariana Go. И сегодня моя сестра Софья хочет рассказать, как готовить гороховый суп. А для этого нам понадобятся такие ингредиенты, как... Сегодня я буду гороховый суп готовить. Нам понадобится свекла, макароны спагетти. Сегодня мы будем суп макароны спагетти, мыло, вода, рис, горох, макароны. Мы ломаем макароны. Мы ломаем макароны напополам. Их в суп добавляем, мешаем. Потом добавляем соль. А потом мешаем, закрываем крышкой, ждем минут 10. Свеклу мы режем напополам. Добавляем в суп. Свеклу мы вода, чтобы была красной. Перемешиваем аккуратно. Потом закрываем крышкой, солим. Ждем 10 минут. Ставим на стол и пусть она остывает. Горох. Мы горох расчищаем от корня. Моем, сушим. Добавляем горох в суп. Мы перемешиваем. Добавляем туда соль. Перемешиваем. Ждем 10 минут, пока она остынет. Мы моем рис. Мы рис моем 2 раза. Перемешиваем. Сушим. Добавляем кастрюлю. Перемешиваем. Соль добавляем туда. И закрываем крышку, идем 10 минут, пока она остынет. Вода, режем воду, добавляем в кастрюлю. Ломаем макароны, добавляем суп, мешаем, солим, закрываем крышкой, ждем 10 секунд, пока она остынет. Ну что ж, вы были на канале Ariana Go. Ставим лайки, подписываемся. Снизу там есть красная кнопочка. Подписываемся, не забываем нажать колокольчик, чтобы знать о моих видео первых. Ну что ж, с вами была моя сестра Софья. И как всегда я, Арианна. Всем пока-пока.